на минутку. Чё ты баран тупоголовый, блядь? Через Самару вызов, блядь. Короче говоря, сколько он сказал, 17 или 27 тысяч платили, блядь. Придурки. Естественно. Ебать. Живы? Живы все? А снегоход у нас 22 лошадиные силы. Капец. Капец. Ягуар, Бентли, Роллс-Ройс. Это машины, которые должны сразу иметь водителя. Они должны ездить на заднем сиденье. Купить себе Ягуар и покататься в удовольствие и поехать. Смотри! Тормози, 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 дальше двигай. Аварийку включил. Объезжай его нахуй. Красиво лицо. Молодец. Молодой, как сделал.
Ох. Thank you.